Я хочу сказать, что эти вентиляторы круглые, они очень эффективны и полезны в системах вентиляции, поскольку корпус круглый, прямоточный, они очень хорошо компонуются в сети, они очень хорошо могут устанавливаться, могут ставиться на подставки, могут подвешиваться. И имея на выходе в основном статическое давление, небольшую долю динамики, связанную с необходимостью перемещать определенное количество воздуха по сети, эти вентиляторы очень удобны. И в принципе они очень полноценно могут конкурировать с вентиляторами со спиральным корпусом, учитывая вот такие преимущества, как статическое давление, хорошая аэродинамическая характеристика. Вот. И еще одно, что надо сказать об этих вентиляторах. Вот мы на сегодня выпускаем такие вентиляторы разных размеров. Ну, вот на сегодня потребность у нас была в вентиляторах, начиная с номера 2, то есть 200 мм диаметр рабочего колеса, до номера 9. Да? Но 9 номер — это производительности порядка 70-80 тысяч кубов в час. То есть это очень серьезный вентилятор. Мы делали один вентилятор радиальный вот в таком корпусе. 9 номер на 1500 оборотов. Очень экстремальный вентилятор, очень большие производительности. Давление порядка 2000 паскалей. То есть очень серьезные машины. Вот. В принципе, еще какое достоинство этих вентиляторов. Вот если спиральный корпус, вы все прекрасно знаете, когда его поставишь и включаешь, очень хорошо слышно тональную составляющую, шум от взаимодействия лопаток с языком спирального корпуса. Это происходит такой шум типа у-у-у. Вот такой шум идет от этого вентилятора, и он очень неприятный, тональный шум мешает его применению. И очень много усилий требуется на его глушение. В отличие от этого, вентилятор с круглым корпусом, у него разнесены рабочее колесо и спрямляющий аппарат. То есть спрямляющий аппарат стоит за поворотом после рабочего колеса, и взаимодействие спрямляющего аппарата с рабочим колесом минимальное. И тональный шум очень слабенько выражен в шуме этого вентилятора. Все это очень полезно для применения таких вентиляторов. И в принципе, у нас в стране они не очень, я повторяю, распространены. Например, в Соединенных Штатах Америки вот эти самые трубные или tubular fans, они очень широко распространены и применяются очень широко. Но наш вентилятор лучше. Я объективно говорю, что он лучше, он действительно лучше. Почему? Потому что на сегодняшний день мы можем обеспечить очень широкую аэродинамическую характеристику и очень высокие уровни КПД по сравнению с тем, что выпускают на Западе. Да? То есть мы входим в группу КПД, в коридор КПД 80-85% по полным параметрам. Это очень высокий КПД. При этом очень высокий статический КПД, поскольку здесь на выходе в основном статика, и разница между полным давлением и статическим очень небольшая, как я вам говорил. Да? Еще какое основное достоинство, что поскольку мы делаем очень широкие колеса, я вам говорил, что по сравнению с европейскими фирмами, они у нас как частный случай получаются, у нас рабочие колеса шире. И диапазон производительности процентов на 20, если не больше, шире, чем у ведущих европейских фирм при высоких соответствующих практически спиральному корпусу уровнях статического и почти таких же уровнях полного давления. Да? То есть мы имеем очень широкую зону работы вот в таком корпусе. Скажем, вот то, что я показал, корпус, он может работать с коэффициентами производительности, у них правая крайняя точка в районе 0,5. Да? Для примера, спиральный корпус, например, типичный 8677, 875, у них максимум производительности где-то на уровне, коэффициент расхода на уровне 0,3-0,32, да? А здесь на уровне 0,5. Вот можете сопоставить, да? Насколько более широкую характеристику мы можем получать. Кроме того, надо иметь в виду, конечно же, что поскольку мощность потребляемого вентилятора – это произведение давления, полного давления на производительность вентилятора, деленной на КПД, то совершенно очевидно, что платой за повышение производительности при сохранении высокого уровня КПД и давления является, конечно, повышение потребляемой мощности.
Вот, так что, ну, я вам коротенько рассказал вот про эти вентиляторы, которые мы выпускаем, и, в общем-то, я думаю, что они должны найти достаточно широкое применение в нашей промышленности, в наших, ну, общеобменных системах вентиляции в связи с удобством, да, на их базе удобно строить приточные камеры, но это вообще никак не возбраняется, и по сравнению, ну, сопоставьте, да, класс КПД 80-85%, и максимум, чего добиваются лучшие фирмы свободного колеса, там 74 заявленных процента. У нас это реальные проценты. То, что мы проверяли по свободному колесу или канальному вентилятору, это такие достаточно, ну, неуверенно, я могу сказать, такие уровни КПД, да, на практике. То есть, ну, может быть, в лабораторных условиях они повторяются и получаются, но на практике это достаточно высокие КПД заявленные, которые надо еще и проверить, насколько они реализуемы. У нас же схема позволяет, так же, как и в спиральном корпусе, ну, при выполнении зазоров между колесом и коллектором, да, это все то же самое, о чем я вам уже говорил раньше, да, что вот этот зазор между колесом и коллектором, по-любому его надо сделать как следует, если ты хочешь в вентиляторе загнуть или назад лопатками получить высокий уровень КПД. Ну вот, собственно говоря, я вам все рассказал о вентиляторе. Ну, не все, а я вам основные моменты рассказал о вентиляторе. Канальным, с круглым корпусом, с назад загнутыми лопатками рабочего колеса. Рабочее колесо, я вам уже говорил как-то, что здесь рабочее колесо используется такое же, как и, ну, в канальном вентиляторе, с квадратным прямоугольным корпусом, по схеме свободное колесо, в спиральном корпусе, в крышном. Мы сделали универсальное колесо, которое имеет очень широкую зону работы. Может его зона работы регулироваться шириной лопатки, ну, высотой лопатки, шириной колеса. И это колесо может использоваться в разных типах корпусов. Ну, в частности, вот это. То есть, это универсальная схема, которая может найти широкое применение. И мы думаем, что через какое-то время вот такие вентиляторы, они будут достаточно распространены на рынке. Сегодня они не очень-то присутствуют, поскольку мы первые, грубо говоря, у нас вот в стране начинаем такой выпуск вот таких вентиляторов с такой высокой эффективностью, с такой широкой зоной работы. И я надеюсь, что вы посмотрите и к нам, может быть, обратитесь. Все, на этом я останавливаюсь. Всего вам хорошего, успехов. Надеюсь, до встречи. Обращайтесь к нам.